В данном уроке мы изучим взаимосвязь рода и окончания имени существительного. Род существительного в русском языке можно определить по форме имени существительного в именительном падеже единственном числе. Что касается рода людей и животных, он определяется в зависимости от пола именуемого человека или животного. Окончание существительных женского рода – она, а, я, мама, газета, тетя, статья, и я, редакция, фамилия, нулевое окончание, тетрадь, площадь, окончание существительных мужского рода, он, нулевое окончание, отец, журнал, календарь, ей, музей, жакей, а, я, папа, дядя, окончание существительных среднего рода, оно, Е, море, поле, О, окно, пальто, ие, здание, рисование, исключение я время, дитя, имя, пламя, знамя. Особое внимание стоит уделить существительным, которые употребляются только во множественном числе. Определить род у таких существительных невозможно. Это правило необходимо запомнить. Давайте обратимся к некоторым примерам. Часы, брюки, ножницы, очки, ворота, щипцы. Существительные некоторых групп имеют один и тот же род. Например, существительные, обозначающие имена месяцев, относятся к мужскому роду. Январь, февраль, март, апрель, май – июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Все существительные, которые оканчиваются на «ость», как правило, относятся к женскому роду. Аналогичное правило применимо и к существительным, оканчивающимся на «ось». Новость, радость, горсть, любовь, церковь, морковь. Также существуют Ряд слов, которые обозначают профессиональную деятельность, род занятости. Такие существительные мы можем использовать как с женским, так и с мужским родом. Например, секретарь, врач, президент, инженер, фотограф, фотомодель, менеджер, директор, юрист, бухгалтер.